схоже, да. Как бы нам не утопить, тут точилу, блядь. Макс, ты что делаешь-то, декой? Ну, давление, масло пропадает. А я считаю, на ходом такие лужи брать. Нет. Нельзя. Ебешься и пизда. Можно и повредить что-нибудь, и что-нибудь надорвать. Ну, только на лазе потихоньку. Я ездил, похер. На лазе, да? Там немного другое. Но все равно можно въебаться в колею, блядь, сильно довольно. Я видел, лазы въебывают вот в такую хуйню, у них жопу поднимают на 2 метра. И народ там, блядь. Визжит. Вот, все. Все всплыл на. Нет. Прямо колеса, Леша! Прямо! Да-да-да. Ебаный в рот, да. Я такого вообще не видел, блин. Она почти успевает на лед заехать.